отдыхайте. Мячик дайте. Ты просто противоход ударит. Просто так сидеть. Егор, садись. Это потом первый, мяч выкатывается на поле. Егор, ты это видел? Он только что вот стоял, а потом падает. Никто не очень. Опа, да. У нас тоже нет повестки. Что здесь? Проиграй, зеленый плюс, проиграй.
Так, пароль скажи. Я вообще, блин, тебе с телефона. Ну, WhatsApp нужен. Вообще тема, а то, блин, надо проверять. Пароль скажешь? Мегафон? А, здесь пароль. Окей. Ну, какой-то